задача 3.1. Нам надо в объеме V, где находится инфинит, выделить объем V1. Значит, и задача заключается в том, чтобы э, записать выражение для вероятности обнаружить n одну частицу в данном объеме V1. Значит, и потом после этого э перейти э от получающегося биномиального распределения к распределению по Задача заключается в том, что отсюда распределение по сума. Ну и естественно решение задачи начинается с того, что мы записываем вероятность, которую можно... Э внутри того, что именно n одна частица окажется в объеме v1. Значит, как и в теоретическом вопросе, эта вероятность рассчитывается следующим Значит, у нас n одна частица попадает в объем v1, n минус n одна частица попадает в оставшийся объем, и число способов, которые мы можем вывести одну чистую это n факториал разделить на n1 факториал и разделить на n1 факториал. Теперь нам надо вот из этого распределения вероятности получить распределение Пуассона по в следующем пределе. N стремится к бесконечности, V стремится к бесконечности, причем э, известно, что концентрация частиц при этом стремлении к бесконечности ⁇ это константа. Вот. Ну и э, кроме того объем В1, у ну, нас равняется констанции. Здесь речь идет о том, что мы выделяем систему окружающими стенками из очень большого термоста. В данных предположениях мы можем вот это выражение для вероятности преобразовать к следующему виду. Значит, вот давайте посмотрим полное здесь проводит. здесь мы все писали дальше множите n1 повторялось на менять он тоже у нас переписывается теперь n повторялось делить на n минус n1 повторялось это нам могут записать вот как вы видите n на n минус 1 и так далее n минус n1 плюс 1 ну, а здесь у нас будет знаменатель объем в степени n1. Так, единица минус V в, в, в степени n n-1. А объем нам удобно записать как отношение числа частиц к концентрации частиц. Вот, то есть мы вместо объема V можем э э здесь записать число частиц в степени n1 разделить на концентрацию в степени n1. Вот. Ну и вот в этой копии опять же число частиц разделить на концентрацию. Вот. И в результате получается у нас что в на вероятности оно будет ну, записываться на n умножить на 1 в степени n1 и на n1 материалы. Дальше вот это произведение можно записать с вот, как внутренних видите Единица, единица минус единица на n и так далее, единица минус n1 минус 1 делить на n. Ну и вот эту скобку пишем. Единица минус n в 1 n в степени n минус n1. Значит, теперь мы замечаем, что при n стремящемся к бесконечности вот эти выражения они примерно равны единице, а вот эту скобку в соответствии со вторым разрешением ты в степени минус n умножить на b. Ну вот на этом, собственно говоря, решение задачи и завершается, потому что мы как раз приходим к следующему ответу. В данном предположении это nv1 в степени 1 делить на N1, состояние в степени минус n нос на V1. Вот это и есть распределение по основам.